Привет, мой дорогой иммигрант. Сегодня мы узнаем, каково это быть нищим в США и что я могу себе позволить как нищий человек в одном из самых дешевых, самых популярных, самых распространенных магазинов в Америке, в Walmart. Это одна из самых популярных сеток в Америке, поэтому присаживайтесь поудобнее, закрепляйте скрепы. Меня зовут Макс, и мы начинаем. Всем привет! Мы на Walmart. Дело в том, что это самая большая сеть продуктовых магазинов по всей Америке. Она находится в каждой деревне, в каждом захолустном поселке. Вы в любом месте можете найти себе Walmart. Поэтому для чистоты эксперимента мы будем закупаться именно в Walmart. Тем более Walmart это один из самых-самых больших работодателей в стране в целом по Америке. Они дают больше всех рабочих мест по стране и владеют более чем 4700 магазинов у них, не могу просклонять. Эти магазины есть вообще в каждой дыре, даже в такой дыре, как Калифорния. Продукты мы будем закупать на одного человека на неделю, и мы посмотрим, сколько мы сможем выдавить минимальный чек, минимально затариться всем необходимым на неделю. Так как в Америке сейчас вообще ситуация тяжелая, все тяжело, надо экономить, у нас тут кризис, поэтому сделаем все, что в наших силах. Вперед! Будем сейчас накладывать картошку. Я думаю, мы возьмем 2 килограмма, это где-то 4 паунда примерно, нам хватит на неделю. Так, вот берете пакетик. Да, берем мы именно поштучно, потому что так дешевле. Теперь нас интересует огурец. Огурец. Погнали искать огурец. $1.48 за паунд. Это вообще не огурец. Большие огурцы 2,48 штука. Поищем еще подешевле. 58 центов штука. Абсолютно нормальные 2 огурца. Хоп. Сразу возьмем томаты. Так, это у нас $1.68 за полкило. 98 центов за полкило. Просто они маленькие. Да, нас устраивает. Столько помидоров. Возьмем один лучок. Вот такой. Мы довольно нищие, поэтому возьмем вот такой вот чесночок. Тут много головок, нам хватит. Бананчики. Возьмем вот связочку, наверное, зелененьких, чтобы они потом доспели. Или сразу готовые взять. Да, вот, бананчики. 59 центов за полкило. Потом взвешиваем, узнаем. Яблочки. Это какие-то медовые яблочки. Это $5 за связку, это дорого. Мы бедные, у нас нету возможности покупать целыми пакетами. А вот взять 2 яблочка, это мы можем. Наливные какие, хорошие, вкусненькие. Смотрите, какая у нас шикарная корзина овощная получилась. Так, говядина сразу мимо. Креветки, ага, сейчас. Сосисоны, это наш вариант. Пойдем за сосисонами. Так, вот это нам все нельзя, это нам все нельзя, это нам все не по карману. Это все нет. Ну вот курятину мы можем себе позволить. Давайте, я думаю, мы возьмем вот такую вот упаковку. Тут дофига. Тут 6 паундов. Это что, это 3 килограмма где-то? 5 паундов, $5. Тут 5 паундов. Тяжело сказать, но давайте возьмем. Мне просто интересно, никогда не видел такие. Они еще здоровые такие, окорока. Вот эти, очевидно, будут замораживать проще. Вот возьмем вот эти, да. Это все тоже нет. Сосисоны, вот это да. Мы не будем брать, что попало, мы возьмем что-нибудь толковое. Типа, и не супер дорогое, потому что, меру надо знать, сами понимаете, Америка бедная страна, денег нет, зарплаты вообще никакие, поэтому давайте возьмем... Давайте вместе выбирать, что вы же не видите ничего. Выбирайте. 1 паунд. Здесь 1 паунд. Разница в $1. $1 это много. Короче, это самое дешевое, что я нашел. За $1.42 с курицей и с добавлением свинины. А это стоит на $1 дороже. Но они как-то посолиднее, да, выглядят? Тихо возьмем. Нафиг я этот хлеб набираю. У меня дома 3 хлеба, я же их не съем. Все ради вас, все ради вас. Короче, хлеб плюс-минус одинаково стоит, любой.
Поэтому без разницы брать какой, но я советую брать вот этот. Вот этот очень вкусный бриош. Вот такой. Вот теперь у меня 4 пакета этого бриоша дома. Еще нам нужен чаек. Пойдемте за чайком. Как считаете? Или 100 пакетиков многовато на неделю? 50 пакетиков. Но сотни явно выгоднее. 100 пакетиков, $3 34 цента. Возьмем, ну чё, гулять-то... А, хотя погоди. 100 пакетиков за $1. Это какая-то, видимо, местная принцесса дури или типа того. Нормально, нормально. 100 за $1. Кайф. Так, сырочек. Чеддер, $1.86 за 226 грамм. $1.86. Они все по $1.86. Это дешевые сыры. Даже вот есть моцарелла за $1.86. То есть им вообще не принципиально, что это за сыр. Чеддер, моцарелла, экстра шарп чеддер. А где пармезан? Хотя какой пармезан нам? Мы же экономим, ребят. Какой пармезан? Вот. Вот чеддер. Вот это да. Вот это наш выбор. Нам нужны яички. Так, вот, пожалуйста, 18 яйцов за $2. Так, 2,48 12 яиц. Тут. А тут 18 за $3. Но это дешевле. На 50 центов. Зато за 50 центов 6 яиц. Возьмем вот это. Молоко, кальций. На самом деле без разницы, вот, что цельное молоко, что с пониженным количеством жира, стоит одинаково. Вот есть 2 литра за $2. Галлон брать выгоднее, но нам столько много молока не надо, поэтому мы возьмем буквально вот полгаллона. Это литр 89 за $2.21. Слушай, нормальная корзинка у нас такая уже получается, смотрите. Прилично вообще. Знаете, еще что затупил? Нужно было, короче, брать обычную GoPro-шку для съемок в магазине. Так было бы гораздо удобнее. Это здоровая камера, ее постоянно надо высоко держать. Она большая, объемная, люди оборачиваются немножко. Ну, ничего не говорят, но оборачиваются. И она, тяжелая, рука устает. Поэтому в следующий раз, если будут какие-то съемки, пофиг на это качество, GoPro нормально, правильно? А пока рис. Рис, хотите рис? Вот длиннозерновой рис, полкило, 72 цента. 1 килограмм, то есть 2 паунда, $1.24, то есть дешевле на 20 центов, на 22 цента дешевле. Выгода. А тут еще выгоднее, наверное, смотрите, 5 паундов за $2.58. Это все очень выгодно, брать много. Но нам оно нафиг не надо. Женщина взяла вот такой рис, именно 2 паунда. Я думаю, стоит ей доверять. Женщинам стоит доверять. Так и сделаем. Так, гречки здесь нет. Не смотрите, гречки нет. Гречка дефицит, гречка стоит огромное количество денег. Поэтому пойдемте макарошки поищем. Так, ну здесь все просто. Макарошки везде одинаковые. Что Барилла, что Great Value, вообще без разницы. Вот возьмем вот такие вот. 78 центов. Бантики. 78 центов. И возьмем... По логике нужны эти. Как их называются-то, господи. О, нашел. Завитушки вот эти. То, что надо. Горошек и кукурузка. $1.18. О, есть еще дешевле вообще. За 50 центов. Всегда хотел попробовать дешманскую кукурузу. Узнаем, есть ли разница. Это же горошек. Горошек. Кайф. Мы берем мазик, потому что это дешевые калории. 887 миллилитров стоит $2.48. То, что надо, дешевые калории. Кетчуп нам не нужен, я думаю. Или взять кетчуп. Не, кетчуп, наверное, дорого слишком для нас. 500 грамм, $1.74. Не. Кому вообще кетчуп надо? Кетчуп к мясу надо, у нас мяса нет. Вот мазик нормально сойдет. Замутить, сами понимаете, там вот горошка, кукурузки, овощей с мазиком. Красота будет. Так, нам надо сделать, чтобы все это было более-менее съестно. Для этого нам нужны приправы. Короче, паприка и чесночная присыпка – это набор бодибилдера. Кто сидел на диетах,
знает, что это очень сильно спасает вкусовые рецепторы. Ребята, отбой, я нашел дешевле. Это слишком дорого, это почти по $2. Я нашел дешевле. Вот, смотрите, паприка 90 центов. Присыпка чесночная 98 центов. Кстати, сахар мы не брали, но если что, вот сахар, пожалуйста. Почти 2 килограмма. Килограмм 81 за $2. Вот, и на самом деле больше какого-то другого сахара здесь особо нет. О, ребят, все, находка века. И соль и перец. $1.56. Все, мы в целом все купили. Все, что нам осталось, это взять сладенького. Потому что, ну, мы, конечно, нищие, но сладкое-то, извините, это надо. Шоколадки, конфетки. Нам надо что-нибудь такое, типа там сушки какие-то, не знаю, там печеньки юбилейные. Есть такое у вас тут? Вот какие-то печеньки, но, честно, я не хочу их брать, потому что я их есть не буду. Мне надо взять все-таки то, что я смогу съесть теоретически. Во, чисто по-американски. 10 твинкисов за $3.12. Твинкисы, я не знаю, как вам объяснить, что такое твинкисы. Короче, вот такая вот очень-очень нежное такое тесто, а в нем кремовые сливки или что, я понять не могу. В общем, кайф, нам пойдет. Сейчас будем все это дело покупать. На самом деле вышло гораздо больше, мне кажется, чем на неделю. Я бы даже сказал на 2. Но ладно уж, что взяли, то взяли. Погнали. Я вам красиво специально выложил, что я взял. Как видите, еды тут дофига. Тут больше, чем на неделю на одного. Мне кажется, тут на 2 можно спокойно питаться. Тут вам и сосисочки, и курочка. В целом можно было, конечно, взять и говядинку, и креветки, но мы пытались брать минимальный какой-то набор. Ну и, по-моему, мы вообще себя ни в чем не отказываем. У нас есть там хлебушек, мясо, яйца, молоко, что-то, салатик можно с овощей какой-то замутить. Есть даже целых 3 вида гарнира, пожалуйста. То есть вот и макарошки, и рис, и картофан, и сырочек, и все овощи есть. Даже сладкое есть, вот, американское. Так что в целом, я считаю, за вот эту цену, $44, это вообще просто великолепно. Вот, в общем-то, и все. Мы закупились, как вы видите, всего лишь на $44. И то, при том, что я там немножко затупил, неправильно посчитал картошку не по тем ценам. И, как оказалось, неправильно посмотрел цены на яблоки. Они вышли вообще какие-то космические, по $1.20 за яблоко. Проще было взять пакет. Но, тем не менее, даже с этими ошибками и оплошностями, как видите, у нас полный рацион. За $44 на 1,5-2 недели на одного. Вот так вот хватит. Поэтому, я не знаю, любой абсолютно человек может себе позволить такое на самом деле. Абсолютно с любым достатком, с любой работой. Это можно заработать за несколько часов. Я тут еще посмотрел, поискал в интернетах ваших всяких там и поискал парочку ссылок. Я их все оставлю в описании. Вот у меня есть такие ссылки, например, как уровень бедности в США, который можно посмотреть, какая минимальная вообще планка бедности в Штатах. И в ней довольно подробно указано процент от общего количества населения, то есть какой процент населения является нищим и какова вот эта самая нижняя планка. Кстати, по вот этой самой планке у нас во Флориде меньше бедных, чем в Нью-Йорке, что довольно странно. Но, с другой стороны, в Нью-Йорке больше всего людей, поэтому в целом не так уж и странно. Также у меня есть ссылочка на данные Forbes на 2021 год по достаткам, федеральные данные по штатам. Я все это вам скину, я не знаю, нужно ли вам это объяснять, но давайте попробуем. По статистике на одного человека минимальная зарплата, когда ты считаешься нищим, это по федеральной, опять же, статистике, это $12 760 в год или $1063 в месяц. Это не густо, если учесть, что даже мексы не работают меньше, чем за $100 в месяц. Ой, в месяц, господи, в день. И даже если посчитать по минимальной оплате $100 в день, там 21 рабочий день, это все равно 200. А они высчитывают минимальную 1063, поэтому я не знаю, на какой работе нужно работать, чтобы получать $1063. Видимо, вообще не нужно работать. Но мы можем предположить все-таки, что вы вот такой вот лежебока, не хотите работать, вообще работа это все от лукавого, и вот
Собственно, что вы можете позволить себе на этот косарик? Давайте подумаем, посмотрим. Еда у нас, как вы видите, вышла 44-45, можете до 50, окей, вот округлим, $200 в месяц вы вот так вот объедитесь, я не знаю. Я бы больше сказал, при такой закупке, как я вам показал, можно на $100 в месяц вообще выжить на одного человека. Но, как вы верно заметили, наверное, подумали, ага, Максимка, так это же всего лишь еда, а где мне жить, на чем мне говорить, интернет, там, на чем ездить. Я вот тут так как бы на всякий случай посмотрел, это абсолютно не тема этого ролика, но раз уж мы как бы коснулись, я вот тут тоже немножко подготовился. Значит, вы должны понимать, что если вы получаете косарь в месяц, то ни о какой, блядь, большой квартире, доме, там, каком-нибудь кондоминиуме со всякими бассейнами, отдыхами, чилзонами и коворк-спейсами у вас не будет. На все, что вы можете рассчитывать, я опять же смотрю только по Флориде, потому что я живу во Флориде, мне так проще смотреть. Что вы можете себе позволить на этот косарь во Флориде? Значит, вот у нас есть комнаты для аренды. Вот есть в Таллахассе за $475, комната в апартаментах за 600. Ну, слушайте, это нормальные как бы места. По 600, по 500, по 400. Это чисто прям вот, ну, полноценно, можно сказать, там квартира, комната. А если именно смотреть подселение, тут есть специальные такие сайты для подселения. Тоже я вам скину ссылочки, тут немножко полистаю. Там вообще можно за какие-то копейки. Ну, очень много за 400. Вот давайте за 400 возьмем как данность. Вот предположим, что у вас есть $1000, из которых 400 вы тратите на жилье, из которых вы 150, там, 100 тратите на еду, как я вам показывал. Это уже 500-600. У вас остается $400. За $400 можно себе взять проездной на автобус, либо скопить, купить себе какой-нибудь тарантас за $1000, типа Toyota Camry 2000-х годов и ездить. На связь, телефон, интернет вам понадобится еще $100. Так что вы в косарик войдете в целом. Ну, то есть можно войти в косарик. Да, это будет не абы какая жизнь, но вы закроете все как бы стандартные потребности, которые вам нужны. Вот. В конце концов, если вы хотите чего-то большего, нужно работать, ребятки, алло. И не нужно смотреть видосики о том, как выжить на $1000 как бы в месяц. Вы зачем сюда летите? На $1000 в месяц я и в России выживал. Вот. Но сейчас не об этом. Ну и, конечно, если вы как бы бедный человек, да, мы допускаем такую вероятность в Америке, для вас есть куча социальной помощи, всякой разные программы, государственные, федеральные, программы штата. Я вот парочку себе выписал, я вам тоже их выведу сейчас на экранчик. Они называются, есть SNAP, ACA, ASA, Medicaid, CHIP, SSI, TANF. Я их скину вам ссылочку, почитайте, посмотрите. Очень много и бесплатно дают медицинское обслуживание, и продукты, и талончики всякие там на технику вам могут выдать, на еду. Да блин, дофига всего. Даже денежки какие-то могут вам дать. Еще очень такая классная штука. Я сам ни разу не пользовался, но очень часто вижу это в поп-культуре, в разных сериалах. Вот мой любимый сериал, там один из любимых, Shameless, Бесстыжие, там очень часто показывают этот момент, как люди собираются со всего района газеты, вырезают купоны и по этим купонам что-то берут, либо бесплатно, либо с какой-то офигенной скидкой. Вот. Поэтому никто не отменяет пользоваться этим, купоны. Американцы любят купоны. Может, даже мне как-то стоит попробовать, посмотреть, что это вообще такое. Вот. Опять же, не забывайте, что в Америке невозможно, блин, сдохнуть с голоду, потому что здесь выдают в церкви еду бесплатную, ночлег можно получить. Плюс есть так называемые фудбанки, банки еды, где можно прийти и просто абсолютно без всяких там сошелов, ворков, ID. Просто ты приходишь, говоришь, я голодный, дайте еду. Они вам дают целый, блин, пакет еды там на неделю, на полторы, со всякими там гарнирами, с мясом, со сладким, с маслами, с приправами. Даже фрукты какие-то дают. Ну, то есть полноценно, может даже эти $40 зажопить и пойти получить бесплатно. Если хотите ролик про фудбанки, поставьте дело в комментариях, поставьте лайки. Если я увижу интерес на эту тему, я обязательно сниму, потому что мне самому интересно, как это происходит и что дают вот в этот самый паёк. Вы должны понимать, что вся наша продуктовая корзина, она весьма утрирована, как бы. Даже если мы не будем сильно экономить, питаться только курицей, а будем еще брать себе там говядинку, креветочки, баловать себя чем-то, то в целом наша как бы корзина по цене сильно много не изменится, потому что
Ну, я вам уже показывал цены, там, ну, говядина, какой-нибудь стейк очень шикарный, будет стоить долларов 15-20 за 2 больших стейка. Да, дороговато, но это и не на каждый день, если вы за $1000 в месяц получаете. Креветки в среднем там 5, 6, 7 долларов стоит пакет, ну сколько там, 300-400 грамм. То есть на раз плотно поесть, кастрюлю сварить хватит, разделить там на 2 дня. Так что, не знаю, смотрите сами, я вам показал, что можно купить, вот эту продуктовую корзину, сами решайте, много это или мало за такие деньги. Сравните с тем, что вы можете позволить за такие же деньги в России по соотношению к вашим зарплатам. Не просто сколько вы можете позволить себе купить на $45, это другой вопрос. А сколько эти $45 являются процентом от вашей зарплаты. Потому что если для вас $45 это работать нужно 2-3 дня, а здесь вы это можете получить за 3 часа, это большая разница. Так что учитывайте это, когда комментируете. Вот. Так что, в общем-то, все. Пишите ваши комментарии, ставьте лайки. Вове привет. Пока-пока.